выпускать ее в следующем году по праву. Когда мальчишки по двору гоняли мяч футбольный, когда за стекла битые им ставили на вид, они в мечтах в атаку шли на настоящем поле, в футболках синих с надписью «Зенит». И мамы, зашивая им разорванные брюки, не знали, что однажды в осенний звездный час родные их ребята победно вскинут руки, и искры счастья брызнут из сотен тысяч глаз. Зенит чемпион, ревут трибуны, и флаг бело-синий в небо взмыл. Зенит, ты не половень Фортуны, ты честно и по праву победил. Но было все непросто, мы кубок упустили, и пресса не хотела всерьез нас принимать. Но чем сильнее били, тем злее все мы были, и это помогало нам на поле побеждать. Зенит, это значит не сдаваться, сгорая в Тбилиси в два мяча. Зенит, это значит ленинградцы, а Ленинград нигде не подкачал. На выезде решающем мы взяли все, что можно. И между дел из кубка попрошен был Спартак. Немного отдохнули, Шахтер сломали тоже. И медалист последним лег под бело-синий флаг. Зенит, это парни из Удельной, и жизнь у них вечный карантин. Зенит, это взлет после падений. Зенит, ты